Decent machinery, decent services. Центробежные вентиляторы дечент-мачинеры имеют передовую аэродинамическую конструкцию с использованием передовых методов вычислительной гидродинамики для оптимизации формы крыльчатки и путей воздушного потока. Такая конструкция сводит к минимуму турбулентность и максимизирует эффективность, что приводит к снижению энергопотребления и повышению производительности. Клиенты получают выгоду от улучшенного управления воздушным потоком и снижения эксплуатационных расходов. Как производитель-экспортер, мы постоянно совершенствуем процессы проектирования, чтобы наши вентиляторы оставались на переднем крае аэродинамической эффективности. Decent machinery, decent services. Contact us now.